О боже, совсем с ума посходили. Режиссер Ниссан Акман. Кто это, интересно? Какой-то навороченный парень? Но как жаль. Мотоцикл брошен на самом верху. Я в порядке. Все окей. Я учусь падать. Я специально так делаю. Для тренировки. Я не случайно упал. Нет, я просто решила проверить. Я удивилась, когда увидела, что из шлема показалась голова. Я думала, что никого нет. Кто она? Красивая девушка, но уж слишком умничает. Какой замечательный дом. Я бы так хотела иметь там дом. Если мы будем останавливаться во всех приглянувшихся местах, мы до вечера не доберемся до водопада. Смотри, водопад начинается у подножия той горы и разливается по равнине. Отправимся туда. По пути есть рыбное хозяйство. Если проголодаемся, на обратном пути поедим рыбы. Папа каждый раз покупает там ящик рыбы. Что случилось? Решил прокатить меня, чтобы я развеялась, а у самого проблемы серьезнее моих. Тебя что-то огорчает? Нет. Ничего серьезного. Поедем? Хорошо. Его что-то гложет. Если я поглажу его грустное лицо, он улыбнется снова. Чуткая девушка. Сразу увидит, что творится на душе. Если я сяду у ее колен и расскажу о наболевшем, она выслушает? Тут так потрясающе! Я все равно пойду. Дай поправлю. Вернись, там очень опасно. Иду. А если он меня поцелует? Если поцелует, я лишусь сознания и упаду в омут с головой. Я умру, если поцелую ее. Эта девушка выбивает у меня почву из-под ног. Это шум воды? Или так бешено колотится мое сердце? Прикосновения к ней обжигают руки. Она околдовала меня. Как кружит голову ее запах. Почему ты так плакала утром? Я с братом поссорилась. Он закатил скандал. Конечно, я в долгу не осталась, и он рассвирепел. А из-за чего вы поссорились, если не секрет? Они хотят выдать меня за одного дурака. А у тебя какие проблемы? Почему ты ушел из дома? Я не совсем ушел из дома. Отец выставил меня за дверь из-за мотоцикла. Сказал, еще раз увижу тебя на гонках, выгоню в зашей. А вчера я участвовал в гонках. Естественно, ты видела все своими глазами. Да, я знаю. Ты собирался стать чемпионом, а я помешала.
Кто целуется в первый же день? Что он обо мне подумает? Если я ее поцелую, она испугается, не убежит от меня, сломя голову. Положить бы этот поцелуй в коробочку и сохранить на всю жизнь. Будто в первый раз целую девушку. Сердце вот-вот остановится. Откуда ты взялся? Вчера ты был для меня чужаком. Что это? Купила на ярмарке. Продавали в честь соревнований. Я отпущу тебя, когда все утрясется. Я не должна была приходить сюда. Как она переживает. Это делает ее такой милой, такой красивой. Асия, ты дрожишь. Нет. Ты очень красивая. Я уже давно засыпаю и просыпаюсь с мыслями о тебе. Позволь мне надышаться твоим запахом. Ильяс, остановись, прошу тебя. Я не понимаю, что со мной происходит. Давай уедем. Хорошо, поехали. Ильяс. Асия. Почему я не могу убежать от его поцелуев? Что в нем такого, что пленит меня? Сердце вот-вот остановится. Что со мной происходит? Я испугался. Я боялся, что не найду тебя. Я думал, что ты куда-то исчезнешь. Что ты бросила меня. Я чуть с ума не сошел от одной мысли, что не увижу тебя больше, Асия. Я так рад, что нашел тебя. Любимая моя, никогда не бросай меня. Никогда. Я хотела уйти, но меня не отпустили. Куда ты в таком положении пойдешь? Если б я не была беременной, ты бы не женился на мне. Да, Асия, я бы пока не женился. Подождал бы, пока смогу появиться перед тобой более сильным. Но теперь мы не можем ждать. У нас будет ребенок. Я так не могу выйти замуж. Даже если беременна. Я хочу, чтобы на мне женились по любви. Нельзя же вот так. Ладно, Асия. Ладно, сейчас я отвезу тебя домой, а вечером мы с родителями пойдем тебя сватать. Договорились? Я не хочу, чтобы люди думали, что я тебя заставила жениться на мне. Ну все, никто не будет так думать. Я поговорю с мамой. Ты не беспокойся.
Асия, я хочу на тебе жениться. Evlenmek istiyorum. Я люблю тебя всем сердцем. Слушай еще раз. Я подчеркиваю. Bak tekrar Слушай внимательно. çizerek söylüyorum ya. Я думаю на тебе жениться. Düşünüyorum. Теперь я спрашиваю у тебя. Ты выйдешь за меня замуж? Я теперь стану его женой? Мы будем вместе и днем, и ночью? Время словно остановилось. Заснуть бы и проснуться в ночь, когда она уже будет моей женой. Hadi millet gel. Все, народ, пошли. Идем, идем. Ильяс! Ильяс! Сынок, ну что ты за человек? Разве можно так ехать? Мы все вместе поедем на машине. Ya anne. Мамочка, мы увидимся там. Пока. Едем, едем. Вперед! Где моя дорогая девочка? Она уже оделась? Она наверху, мама. Зафер, отведи туда бабушку. Здравствуйте, тетя Мухлисе. Ты прекрасно выглядишь. Подожди, подожди, я сейчас приду. Хорошо. Сейчас расплачется. Перестань, тетя Сихер. Я 2 часа делаю ей макияж. Вы растрогаете ее. Давай, спускайся вниз. Скорее, скорее. Иди. Асия? Бабушка приехала.
Бабушка, добро пожаловать. Не сглазить бы, моя красавица-девочка. Надеюсь, что ты будешь очень счастлива. Храни тебя, Аллах. Храни тебя, Аллах, девочка моя. Спасибо, бабушка. Иди сюда. Идем, обниму. Что я буду делать тут без тебя, сестра? Не заставляйте ее плакать. Для таких вещей придумали в девичнике. Прекратите, перестаньте плакать. Поплакали и хватит. Идем, идем. Держите. Я поклялся, зять. Поклялся. Поклялся, что станцую в тот день, когда эта девчонка будет выходить замуж. Где красная лента? Мы забыли ленту. Ипек. Будь счастлива, доченька. Добро пожаловать. Здравствуйте. Добро пожаловать. Зять. Здравствуй, жених. Отлично выглядишь. Желаю счастья. Желаю благополучия.
похожа на фею. Моя фея. Ты дома? А мне сказали, что ты не пришла. Ты плачешь? Где ты сегодня был, Ильяс? Почему ты не пошел к врачу? Милая, родная, я очень виноват, но... Тут не может быть никаких «но». Что для тебя в жизни может быть важнее этого? Что может быть, скажи? Даже ответить мне не сможешь. Уходи отсюда. Я не желаю тебя видеть. Сибирь готовит ужин. Я не буду есть. Уходи. Уходи. Оставь меня одну. Я ничего больше в жизни не люблю и не ценю так, как тебя. Ты когда-нибудь это поймешь. Поймешь, что я сделал для нас. Я делаю это ради нас. Твой папа еще очень молод, мой дорогой сыночек. Надеюсь, что он повзрослеет вместе с тобой. Ты очень полюбишь его. Он такой симпатичный. Чтобы ты был похож на него, ясно? Но только не характером. Не расти таким легкомысленным, как он. Лучше будь в меня. Надеюсь, он повзрослеет. Вот только увижу ли я это? Может, лет 80.
Ты не можешь меня так игнорировать. Это ты меня игнорируешь. Я узнаю пол ребенка от другого типа. Если бы ты пришел в тот день, ты бы узнал это от врача. Я забыл. Ясно, Сия? Я забыл. Я думал, что в 4. Я пришел в больницу, а ты уже ушла. Медсестра сказала, что прием был в 3. Ильяс, не придумывай. Я звонила тебе на сотовой. Ты не ответил. Где ты был? С Омером. И с Хелин. Прекрати. Телефон остался в машине у Омера. Мы искали помещение для филиала. Господин Джемшид пришел в больницу по своим делам. Когда он увидел, что я плачу с этим в руках в саду, он проявил сочувствие. Вот и все. Это мой сын? Да ты что? Мой сын. Сын. Сынок. Сынок. Смотри, это он. Вот, да? Нет, вот. Нет, вот. Вот. Ты только посмотри, только посмотри. Мой сыночек. Сынок мой. Перестань. Только не сейчас, малыш, умоляю. Сейчас не время. Совсем не время. Мы уйдем отсюда, подожди. Прошу тебя, не надо. Как она могла исчезнуть? Раз вы привезли ее сюда, почему не следили за ней? Она на 9-м месяце беременности. Лучше на себя посмотри, чем на нас кричать. Она месяцами ждала, когда закончатся эти соревнования. Конечно, она опешила, услышав о твоих планах. Салиха, Асия будет определять его спортивную карьеру. Разве можно упускать такой шанс? Это наша непосредственная работа. Давайте продолжим поиски. Позвоните ее семье. Может, она поехала домой? Давай, Салиха. Тетя Мариамана! Тетя Мариамана! Асия, что случилось? У меня воды отошли. А что ты здесь делаешь? Тетя, у меня отошли воды. У меня схватки. Заходи в дом, заходи. Проходи. Присаживайся. Успокойся. Тетя, послушай. Если ты позвонишь кому-нибудь из того дома, клянусь, я не рожу этого ребенка. Хорошо. Я и себя убью, и его убью. Я поняла, обещаю. Ладно, ладно. А ты успокойся, облокотись. Я схожу, быстро вызову такси и сразу вернусь. Не уходи, прошу тебя. Не уходи. Не бросай меня. По-моему, я рожаю. Прошу тебя. Слушаю. Что? Подожди, я поблизости. Сейчас приеду. Сейчас. Только без паники. Тетя! Тетя, я рожаю! Нет, дочка, ну что ты? Успокойся.
Сейчас придет машина. Тише, все хорошо, дочка. Подожди. Скоро она приедет. Успокойся, Асия. Отпусти мою руку, Асия. Успокойся. Асия. Асия, я дам тебе тряпочку. Прикусишь ее, ладно? Так будет удобнее. Стисни зубы, деточка. Я его ненавижу. Куда она ушла? Что она делает? Я с ума сойду. Илья, сначала успокойся, дружище. Мы думаем, подожди. Я обо всем хотел рассказать Асие после родов. Но Хелин очень болтливая. Когда она увидела прессу, конечно, она им все выложила в подробностях. Ильяс, она деловая женщина, абсолютно естественно, что она так поступила. Еще раз съездим к ее бабушке. Давайте съездим. Он сейчас родится. Он сейчас родится. Нет, дочка, нет. Тебе так кажется. Еще не время. Потерпи, немного осталось. Машина уже едет. Спасибо. Ты быстро приехал. Поскорее поедем в больницу. Хорошо. Стой, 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 не надо. Стой, стой. По-моему, она действительно рожает. Иди вскипяти воду. Стой, не уходи. Я не сейчас бросай приду. меня. Я сейчас. Не бросайте меня. Погоди, погоди, я здесь. Что мне делать? Как мы будем принимать роды? А что остается? Ребенок вышел наполовину. Давай, погоди, дочка, потерпи. Подожди, дочка, подожди. Тетя Мариаман, очень больно, очень больно. Сынок. Асия, где ты была? Зачем ты так поступаешь? Ты сказал, что вчерашние соревнования последние. Оказалось, нет. Вчера я узнала об этом вместе со всеми, когда вы давали с Хелен интервью. Я и о том, что мы женимся, узнала вместе с посторонними. Асия, я хотел поговорить с тобой позже. Я не хотел тебя огорчать. Ты и так из-за всего злишься. Ильяс, я стала матерью. Я больше не намерена так жить с тобой. Не хочу. Мы много обсуждали это. Ты дал мне столько обещаний, но не сдержал. Не смог сдержать. Тем решением ты сделал свой выбор. Это моя жизнь. Ты не можешь притеснять меня в выборе. Не могу. Я, наоборот, облегчаю тебе жизнь. Не получается, ты видишь? Поэтому я отпускаю тебя. Асия, ты моя жена, а это мой сын. Как ты можешь так говорить? Будто ты не знаешь, как сильно я люблю тебя. Больше я не уверена в этом. Какой замечательный. Моя ласточка. Мой внучок. Мой маленький. Асия, что это за чудо? Салих, посмотри на него. Вылитый Ильяс в детстве. Послушай, юноша, Асия решила остаться в этом доме. И, наверное, она продолжит оставаться здесь, пока ты не станешь отцом и мужем. Ты пообещал, что бросишь соревнования, когда женился. Помнишь об этом? Если ты будешь настаивать на этом, у вас ничего не выйдет. Запомни. У меня родился ребенок, а вы до сих пор выдвигаете мне условия? Я без дела не сидел. Вчера я стал чемпионом. Вы понимаете, какого успеха я достиг? С тех пор, как ты забрал меня от родителей и привез к себе домой, ты ни дня не вел себя как семейный человек. Ты не сдержал ни одного данного обещания. Чтобы сдержать их, тебе предоставлялось множество возможностей. Ну что ж, я желаю тебе успехов. Но мне не нужна такая жизнь. Поэтому не утруждай себя.
И оставь меня в покое. Я пришел попрощаться. Я слышала. Тебя не будет 15 дней. Я могу взять сына на руки? Нет, нет, нет. Тише, тише. Кемаль, сынок. Господин Мехмед Кемаль, твой папа уедет ненадолго. Хорошо? В мое отсутствие ты остаешься за главу семьи. Запомни. Береги маму. Ладно? Договорились? Молодец, сынок. Передай Хелин мои поздравления. Вы открываете новое дело. Надеюсь, все получится. Мы не начинали нового дела. Я буду преподавать уроки мотокросса. Я открываю школу. Хорошо. Ну ладно. Ложись. Вот так. Пока меня не будет, я хочу каждый вечер видеть сына. Я буду звонить по вечерам. Завтра тебе проведут интернет. Выходи по вечерам в 9. Мастера объяснят тебе, как это делать. Ладно? Хорошо? До встречи, малыш. Я люблю вас обоих, Мехметик. Хоть ты не начинай, сынок. Прошу, не плачь. Ну что делать? Будто мне это все нравится. А если я заплачу, кто меня успокоит? Тише, сынок. Все хорошо. Я даже не могу подобрать слова от злости. Как ты могла поставить меня в такое положение, Асия? Как ты могла пойти к тем людям? Как ты могла сказать такое? Ильяс. Как ты могла придумать и сказать от моего имени такие гнусности? Ильяс, я на самом деле... Все, можешь теперь успокоиться. Хелин не будет. Работы тоже не будет. Ее отец закрыл все точки. Мотоцикла тоже не будет.
Все кончено. Но и меня тоже не будет. Меня не будет. Ты знаешь, этим утром я решил все бросить. Я подумал, проклятие, нет ничего важнее моей жены и сына. Я все бросаю. Я вернул мотоцикл. Подготовил для ребенка кровать. И машину освободил, чтобы вернуть ее. Я хотел поехать к Хелин, рассказать о своем решении, а потом поехать и забрать вас. Но после того, что ты сделала, я ухожу, Асия. Кто ты такая? А? Кто ты такая? Ильяс! Не бросай меня, Асия. Я хочу, чтобы вы были рядом. Папа на прошлой неделе ходил по этому дому, а теперь его нет. Не будем собственноручно разрушать нашу семью, нашу любовь. Поедем, заберем сына. Проведем эту ночь тут втроем. И навсегда останемся неразлучными. Вернись ко мне, любимая. Лучше умереть, чем жить без тебя. Добро пожаловать домой, сынок. Пока ты был в пути, мы с твоей мамой с таким нетерпением ждали тебя. Мы теперь и за отца, и за мать в этом доме, Асия. Я хочу верить тебе, Ильяс. Я знаю. Большое тебе спасибо, что ты вернулась. Теперь все будет иначе. Должно быть. Дом в упадке, ты видишь. Девочки в отчаянии. А мама теперь с трудом придет в себя. Она обожала отца.
Знаешь, о маминой красоте ходили легенды. А отец до женитьбы был бабником. Они чего только не пережили, прежде чем пожениться. Но им удалось каким-то образом остаться вместе, стать семьей. И мы с тобой будем настоящей семьей, Асия. Тахир, все не могу заплатить, прости. Придется экономить. О чем ты? Проблем нет. После смерти шефа заказы уменьшились. Обойдемся тем, что есть. Нет проблем. Я-то обойдусь, а вот ты не обойдешься. Ты кормишь огромную семью, у тебя ребенок. Зачем ты бросил другую работу? Вы ведь с мотошколой подняли всю округу на уши. Почему ты все бросил? Асия уже не будет возражать. Она понимает, что происходит. Это не проблема, мы поговорим с ней. Просто держи Хелен на расстоянии. Асия видела на похоронах, как обстоят дела. Не переживай. Слушай, мне нужно держаться от этой женщины подальше. Возможно, я с ней спал. Что? Но я не помню. Как не помнишь? Я не помню. Я был в стельку пьян. В то утро, когда мы узнали об аварии, я проснулся у нее в кровати. Но я не знаю, что было. На полу было разбросано нижнее белье, а я лежал в кровати. А на соседней подушке был след от головы. Но я все равно не уверен, что что-то было. Ильяс, как можно было так напиться и отключиться? А еще Салиха с Омером увидели, как я выходил из ее спальни. Но они молчат уже столько времени, ничего не говорят. Поэтому я сейчас не могу рисковать. Я очень люблю Асия. Мой сын со мной. Все идет прекрасно. И если я снова свяжусь с Хелен, эта история всплывет. Поэтому я не могу рисковать. Вот такие дела. Сынок, папа пришел. Добрый вечер. Давайте, пора садиться. Мама! Я слышала, о чем ты говорил с Тахиром. Я ухожу. Я буду разводиться с тобой.